Ответственность от Соединенных Штатов довольно высокая, в плане того, что сколько у них там золотовалютных вот, резервов. Вот видите, наконец-то вы меня услышали, поэтому не нужна им никакая война, им нужны выгодные торговые условия, Нет, как и, и, и нужно Им нужны выгодные торговые условия, но на своих условиях. А Китаю нужно на И как всегда, любая длинная сделка, это когда учитываются интересы друг друга. И они с радостью поделят Европу, проигравшим будет Европа. Нет, так Европу они задают, потому что Европу ненавидят все. И все бы ничего. І можливо, я б навіть пройшла повз ці заяви посіпак Путіна, але тут є важливий нюанс. Бо Соловйов вже чомусь не розповідає, що Китай спина до спини з Росією протистоятиме США і змінюватиме правила в геополітиці. А як чуєте, волає, що Китай буде заодно зі Сполученими Штатами Америки? А от на те, що Європа програє, не звертайте уваги. Це всього навсього вологі мрії московського шо. Вот самая ключевая проблема состоит в том, что уровень жизни населения будет очень сильно падать. И как они будут управлять этим населением? Нет, они могут вести диктатуру, имени, э, ну, как это было в начале 30-х годов. Да, вот они Но всех собирают, все соберут, дают в руки Кайло, и они начинают копать. До слова, абсолютно все разговоры про Соединенные Штаты Америки у пропагандистов сейчас выкликают. Просто людь, які зустрічі української украинской делегации из командою Трампа? Машина работает. Американская согласована с а, а, украинской. Они согласованы. Готовит Россию к принятию перемирия на их условиях, которые будет объявлено как поражение России. Цели нашей а, операції СВО ⁇ денацифікація то, что предлагает, никакой донацификации. Ну просто никакой, абсолютно. Там даже слуха об этом нет. Демилитаризация. Фактически нет никакой демилитаризации. Более того, вопрос о НАТО решается как-то через 10 лет. Вот через 99 лет, я понимаю. Это дипломатический ход, что там будет через век. А на 10 лет отложим, это все ерунда. Более того, вводятся войска НАТО, де-факто, на территорию этой большой России, Малороссии. Ну, Входит... это их фантазии, да? Мы не обсуждаем эти планы. Нет, но они же говорят, что это будет их позиция. Они... Все выступают. Кто из европейцев против этого? Французы за, да, немцы за, Великобритания за, сами, это самое, э, Зеленские из компании за. Это НАТО просто приблизилось к нашим границам еще больше, чем было э, до того. Нам навязывают фактически. говорит, мы вот так поделим то, вам оставим то, что вы э, захватили, как они выражаются. Что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать. И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать. И последнее о Лаврове. Точнее говоря, у меня складывается впечатление, и мы как-то это подыгрываем, что мы хотим лавры миротворца, Лавров, Лавра, отдать Трампу. А почему здесь Украина и Трамп? А почему, с кем мы будем вести эти переговоры? С Зеленским, мы же сказали, что он нелегитимен. А что мы, с ним проведем переговоры, а потом он проведет выборы, скажет, что он победил Россию, не дал э, сокрушить Украину и вновь станет президентом. Так что пока вопросов по этому процессу лично у меня, и не только у меня, гораздо больше, чем внятных и ясных ответов. Есть позиция Путина, которую он озвучил в МИДе в конце лета. Наши Никаких реклама, других говорили, предложений по говорили, переговорам мама, мы не выдвигали. Я сказал, да, да. Но за счет своей пропаганды они часто выигрывают. За счет своей пропаганды они выигрывают у себя. И все эти разговоры на болотах активизировались, а то неспроста. Нагадаю, на цьому тижні українські чиновники розпочали перемовини на високому рівні з майбутньою адміністрацією Дональда Трампа. І за інформацією The Wall Street Journal, українські представники до інавгурації Трампа хочуть зменшити розбіжності Києва та Вашингтона. Ну, груперам Путіна, звісно, це не подобається і підгорає і у чоловіка головної боброїдки Кремля Кео Саяна. Тож він вирішив пробити дно своєю черговою ахінеєю. Понімаєте, в чому тут? разница между нами и Западом, и что они не могут понять. Мы увидим, что эта война и была, есть и всегда будет за ресурсы и за влияние. Это пиратская морская империя Англосакс. Это про деньги. Вот все их войны, это сказала Рита, кажется, на вечере у Володи Соловьева, полностью с ней соглашусь. Все их войны, это про бабло. Пока мы не ухватим эту разницу в отношении, пока мы не будем сравнивать, принимая решения, в том числе стратегические, что такое для нас война и что такое для них война, мы будем так или иначе немножко ошибаться, потому что мы исходим из своих позиций, а у них позиции совершенно другие. Американская нация никогда не воевала за ту идею и за те идеи, за которые воюем мы. Никогда в своей истории. Это надо понимать. Всегда в американских войнах интересы были исключительно экономические всегда. Даже война за независимость США, когда они с Британией там бились в 18 веке, потом еще немножко в начале 19 -го. это же все-таки тоже первопричины были, правда, маэстро? Экономические, ну вот этот Бостон Типати и так далее. Это по поводу чего было? По поводу налогов, по поводу того, в чем человек со стороны даже не разберется. Возные пошлины, вывозные, что-то такое. Какой уж там вставая страна огромная? Какой уж там мы защищаем свой дом? Какой уж там, если дороги в том и том, тебе стены полууглы, как у сима? Но при чем тут пол, при чем тут углы? Башли, башли они защищали. И они никогда не понимали, а что для нас были войны. А вот для нас этот вопрос другой природы. Недоступный, понимаете, сегодняшним элитам Запада. Это вопрос не только нашего выживания. Это вопрос нашей исторической памяти и нашей культуры. До речі, на все це ви можете реагувати у коментарях. Тому пишіть, що ви думаєте з цього приводу під цим відео, і звісно, підписуйтеся на канал і залишайте свої вподобайки. Усе це зможе зробити так, щоб це відео, як і всі ці нікчемні заяви рупорів Путіна, побачило якомога більше людей. А їм же ж зараз рве дах, і це мають бачити всі. Бо тут ще й в п'ятницю в Україні представили ракету дрон-пекло, яку розробила Україна, і її вже отримали на озброєння Збройні Сили України. Увага! Ракета дрон може розвивати швидкість до 700 кілометрів на годину, долаючи відстань у понад 700 кілометрів. А тут ще й на фронті у росіян не всі то просування такі масштабні та потужні, як у зведення генштабу збройних сил країни вбивців. Причому це не я сказала, раптом що зайвого бовкнув цей же путінський експерт. Начать хочу з того своє ні кратке виступлення, що все-таки не потрібно нужно... обольчаться всякого рода мифами, иллюзиями и даже историческими воспоминаниями замечательными. Если бы мы продвигались с таким, таким темпом, как Москва, контр контрраступление Красной армии под Москвой было, то речь бы не шла там, о нескольких метрах или одном квадратном километре в сутки. Все-таки сколько нам не говорят, что... Украинская оборона вот-вот рухнет, вот-вот рассыплется, что говорят уже много недель и месяцев. Что-то она не все, никак не рушится и не рассыпается. Я просто к тому, что что-то в истории вдохновляет, но то же самое, что вдохновляет, заставляет и задуматься о, том, о нынешних сегодняшних событиях. Невже до дідуся дійшло, що йому брешуть. Ну а разом з ним і мільйонам росіян, які досі живуть в інформаційному вакуумі і вірять рупорам Путіна. А отже, тому що патірнієт і все за планом. Ну на самом деле ведь мы в длинную играем не только в информационном пространстве, мы в длинном играем в рамках конфликта. Украина – это ближняя задача. Конечно. А дальнейшая, основная наша задача. Это побороть Запад, вот эту гегемонию, доллары и все остальное. Если у нас есть возможность их победить, додавить, почему мы должны ограничиваться, останавливаться здесь. Я хочу в конце процитировать Александра Васильевича Суворова, что недорубленный лес снова прорастет. Это как касается Украины, которую мы можем оставить в этом клочке, такая идлибская зона деэскалации, Абсолютно. Сирия показал, ничего оставлять нельзя. И точно так же с Западом нам нельзя останавливаться, если мы уже разогнали это движение. Если мы понимаем, что мы строим новый мир, вот этот БРИКС, так называемый, мы должны идти только, только вперед. Але насправді це не дивно, бо захоплення навіть чергових руїн на сході нашої країни їм зазвичай подають за важливі стратегічні перемоги на полі бою. Ну а вони намотують усе це на вуха, тобто цю абсурдну локшину у вигляді фейків із потвореної правди, і вірять, що ось ось СВО закінчиться на користь федерації. Перед бойовими дійсними що робили до тих бойові тім кокбойовидісничась. Ми пропонували свій варіант міра. И говорили, смотрите, как хорошо и вам хорошо, и нам хорошо, и всем хорошо. Да? А нам говорили, нет, это вы думаете, что нам хорошо, а нам на самом деле плохо. Поэтому будем воевать, а мира не будет. Вот. И, в общем-то, это продолжается. То есть не то, чтобы никто не хочет мира, все хотят, но каждый хочет мира по-своему.